за нас. Так, ребята, в какой клуб пойдем сегодня? Может, в Скайбар? Там всегда весело. Хорошая идея, но давайте в Neon Club. Точно, там и музыка крутая. На днях я купила камин Лаура в магазине Market Камин. Как вы заметили, камин великолепно смотрится. И качеством я довольна, и сделали быстро, и привезли, и подключили, и скидку сделали за то, что я подписалась на их телеграм-канал.